До 28 апреля Минэкономрегиона принимает заявки на субсидию от кинотеатров, детских центров и игровых комнат за простой в период ковидных ограничений в начале этого года. Это прямая финансовая поддержка, выплаты на каждого работника и возмещение затрат на аренду до 320 тысяч в городских округах и до 70 тысяч в районах. Подать заявление можно в любом отделении МФЦ. Кроме того, во время прямой линии Нарине Киракосян рассказала о мерах поддержки малого и среднего бизнеса в новых экономических условиях. На федеральном уровне это, например, кредитные каникулы, льготные кредитные программы, запрет на проведение проверок. В регионе свой пакет антикризисных мер. Отсрочка платежей за аренду муниципального и госимущества, сохранение льгот по упрощенному налогообложению, пониженные ставки по лизинговым программам и займам микрокредитной компании. Специальный кредитный продукт – это ФОТ-01. Это специальный микрозайм, который выдается предпринимателю с условием, что 50% от суммы микрозайма предприниматель потратит на выплату заработной платы, если у него сложились, например, сложности с выплатой и исполнением своих обязательств перед своими работниками. Вот. Если в прошлом году данная мера поддержки у нас была привязана к перечню пострадавших отраслей, то сейчас в текущем году мы этот перечень уже почти скорректировали на днях. Это решение будет официально у нас оформлено Советом директоров. И большая часть наших предпринимателей смогут воспользоваться данным продуктом. Это всего 0,1% годовых, скажем, бесплатные деньги, которые предприниматель сможет вернуть спустя 2 года. В ходе прямой линии Нарине Киракосян ответила на вопросы по работе Центра «Мой бизнес», офисов МФЦ, поддержки социального предпринимательства, резидентов арктических территорий, среди которых 14 представителей малого и среднего бизнеса. Кроме того, замминистра рассказала о грантовом конкурсе для социально ориентированных некоммерческих организаций, на который поступило 160 заявок. Победители получат на реализацию социально значимых проектов до 1 миллиона рублей.